Пятый 5 перехід. Попереду Дмитро Дмитро Дідник Другий корт Руслан Михайло И Юрий Влад Третий корт Сложно предугадать Первую позицию Ну и другую, и третью також Ну складно 1,5 до 7 тайбрейк, до 7. Домовилась до 7. 1-6. Сергей гейм матч. Проявил бойцовские качества. Дмитро Дидок проявляет. Но это просто вытянуть Юру. 6 АД. хорошо, по линии как. ты смотри, усилил и аут. И берет гейм, берет сет и берет матч. Вот так. метро. Дидек перемагает. В другой игре, дуже складной. Это что-то. И лидер. И лидер первой группы. И, возможно, но после, после двух игр. Так, ну, уже пора отпочить в метро. Ну, прям в режиме нон-стоп. И помощник сегодня тоже. Юный арбитр сегодня, вот, мы видим, фиксирует. И мне тоже зручно. Я подошел, посмотрел записи, все узнал, все четко. Так, добро. И 9.46. Групповой раунд, предварительный раунд. Да, вот Андрей был в шаге, но Дмитро переломил ход игры. Так, и готовится до игры розыгрыш стороны и подачи Михаила и Руслан. И Юрий не достает мяч, и Влад, третий корт, также лидер.